Всем привет! Меня зовут Михаил Сорокин, я физический терапевт, и сегодня мы поговорим о боли, которая чаще всего локализуется чуть выше поясницы. Ее характерным описанием, что чаще всего ее показывают, захватывая руки обратным хватом за ребра. Также к этой категории подойдут те боли в пояснице, при которых прогиб наш ограничен в грудном отделе. То есть, если боль возникает в пояснице и при этом у вас не появляется разгибание грудного отдела, этот комплекс вам также подойдет. Чаще всего такие боли формируются на фоне длительного сидения в согнутой позиции, когда грудопоясничный переход находится в длинном и продолжительном сгибании, и когда вы начинаете разгибаться, он может ограничивать, давать боль и также сковывать полный вдох. Поэтому это связано с мобильностью грудопоясничного перехода. Для этого мы выполним несколько упражнений. Для первых двух из них нам понадобится гимнастическая палка или хотя бы швабра. Мы захватываем ее за спиной, обхватывая локтями. Руки выкладываем на грудную клетку. Причем палка у нас должна находиться примерно на уровне возникновения боли. То есть можно опускать руки ниже и палку опускать ниже. Можно сгибать выше и поднимать руки выше. Это зависит от вашей конкретной ситуации. Далее нам необходимо осуществить мобилизацию разгибания грудного отдела. Для этого мы садимся ровно и откидываемся центр тяжести немножечко назад, так чтобы вы чувствовали небольшое натяжение живота. Из этой позиции мы сжимаем кулаки, прижимаем их к ребрам. И наша основная задача — это не запрокинуться назад, а тянуть кулаки вверх относительно палки. Движение стоит выполнять медленно, целясь головой в потолок вместе с кулаками. За одно повторение выполняется примерно 10-20 движений. Причем с каждым повторением мы пытаемся запрокинуться все дальше и дальше. Второе упражнение будет выполняться из этой же позиции. Наша гимнастическая палка остается примерно на том же уровне. Или при изменениях симптомов, то есть при изменении боли, которая может уходить выше или ниже, вы можете также мобилизовать ее. Мы захватываемся полностью, обхватываем здесь уже пальцами рук ребра и, также откинувшись назад, начинаем медленно поворачивать корпус таким образом, чтобы оба края палки слева и справа, которые касаются разгибателя спины, не отрывались. Таким образом мы описываем небольшой полукруг. При этом ноги должны стоять устойчиво на полу. Таким образом мы выполняем мобилизацию ротации в грудной клетке. Это упражнение выполнять следует также примерно 10-15 повторений в левую и в правую сторону. И, наконец, третье заключительное упражнение в этом комплексе – это миофасциальный релиз при помощи мячика мышц разгибателей спины на уровне грудопоясничного перехода. Из-за длительной гипомобильности мышцы, которые не сокращаются, находятся только в натяжении, копят большое напряжение. Поэтому их необходимо после мобилизации также размять и улучшить в них кровоток и вернуть им сократительную способность, чтобы им было чем разгибаться. Для этого мы берем жесткий мяч диаметром примерно 7-10 см. Укладываем его примерно на уровень места боли, но при этом кладем не на остистые отростки поясницы или грудного отдела, а на сам разгибатель спины. После этого, придерживая мяч, чтобы он не соскочил, мы медленно опускаемся на пол. Таким образом мы находимся в небольшой диагонали, то есть немножко наклонившись в сторону от мяча. После этого мы кладем голову и начинаем медленно тянуть руку от противоположного бедра, сгибая и разворачивая наружу. Таким образом мы наваливаемся центром тяжести на мяч. И медленно руку возвращаем обратно. На одной точке мы выполняем примерно 20-30 движений. На каждой стороне мы можем выполнить 2 таких точки. Итого у нас получается 4 массажных движения. Для решения данного типа проблемы лучше всего выполнять этот маленький комплекс по одному подходу в каждом упражнении примерно 3-4 раза в день. Эта частота связана с тем, что грудопоясничный переход изначально у нас достаточно тугоподвижный, а мышцы спины из-за нашей постоянной сидячей работы и так находятся в большом напряжении.
Поэтому, чтобы развернуть ситуацию в свою сторону, необходимо выполнять этот комплекс достаточно регулярно. Чаще всего необходимо выполнять этот комплекс примерно 7-10 дней подряд, после чего следует оставить его выполнение примерно один раз в 3-4 дня еще на 2 недели.